Доброго времени суток! Вы на канале Эстонка в России. Tere tulemast minu канале. У нас опять очередное отключение электричества. Очень надеюсь, что ненадолго. На нас опять что-то тут надвигается. Ветер не очень сильный, но он есть и гремит. Днем у нас было плюс 31. Это в тени у меня показывал градусник. Сейчас так сверкнуло. О. Да. Что-то, наверное, опять будет. Но не хотелось бы. У меня сейчас еще сын должен позвонить из армии, а как бы еще мобильную связь не вырубили. Если что, надеюсь, что он догадается, что с мамой все в порядке, что ничего не случилось, что просто нет электроэнергии, нет мобильной связи. Но пока связь есть. Да, небо такое темное. Хорошо успела вскипятить чайник. У меня же все на электричестве. И плита, и вода. Наверное, ужинать будем опять при свечах. Слышите, как гремит, да? Что, может быть, опять сверкнет? Хотелось бы заснять. Но пока что-то нет. Ой, рука трясется. Небо, посмотрите, какое прямо черное. Вот дождик начинает накрапывать. Тут дышится сейчас хорошо. Воздух свежий. О, сверкнула, не знаю, камера, наверное, это не засняла. Но не воспринимает, в смысле, камера, наверное, это. Да, похоже, что света у нас будет долго не будет. Сейчас пока эта буря пройдет, пока они придут, сделают, если там опять обрыв проводов. Я не понимаю, что нельзя сразу как-то один раз все сделать нормально. Обязательно надо все на соплях. Ну да, где-то деревья мешают. Ну так и спилите вы эти деревья. Тем более все эти слабые места, в общем-то, известны. Почему нельзя сделать? Так, начинается дождь, я пока ухожу. Потом, если будет что интересное, подснимаю. Это у нас уже следующий день. Вчера у нас где-то света не было часов 5. Ну, хотя бы телефонная связь была. Потому что я ждала, как я уже говорила, очень важного звонка. Сын должен был из армии позвонить. И как вы понимаете, да, эти звонки для меня очень важны. Вот для меня вот сейчас ничего нет важнее. У нас опять начинает греметь. Похоже, что опять будет дождь с грозой. Как бы у нас опять свет не выключили. Хотела поставить сегодня тесто. Сделать там или пирожки, или булочки. Пока не решила, что. Думала, пока тесто будет стоять, решу.
Но вот сейчас, наверное, пока повременю с этим делом. Дождик накрапывает. Но гремит, в общем-то, неплохо. У нас после этой жары обещают, что уже будет похолодание. В принципе, наверное, она уже и пора. Скоро уже конец августа сегодня. Не помню даже, какое сегодня число. 20 сегодня. Сегодня 20 августа уже, да. Через 10 дней уже 1 сентября. Небо такое красивое сейчас. Такая темно-серая. Как-то все душно было. Вот сейчас, ветерок пошел. Как-то и воздух стал посвежее. Слышите, да, как гремит? Как-то последнее время уже как-то уж очень часто как-то эти грозы. Я вообще грозу боюсь. Страшно как-то. В городе живешь, как-то не так страшно было от грозы. А тут в деревне, конечно, да. О. Да, гремит знатно. Дождик тоже усиливается. Не знаю, надо пойти, наверное, холодильник выключить. Обычно, когда гроза, я выключаю телевизор, холодильник, бойлер и все такое. Во избежание неприятностей. Так, ладно. Пойду сейчас все выключу. Потом, может быть, еще что-нибудь поснимаю. Что тут уже эту грозу снимать? У нас ливень закончился. Был довольно-таки сильный. Ну, гроза зато была не очень сильная. Хочу еще ответить на вопрос. Поступил тут такой вопрос, что не собираюсь ли я навестить своих родственников в Эстонии. Это, знаете, такой сложная для меня тема. Очень, конечно, хотелось бы, да, навестить своих родственников, тем более с каждым годом их становится все меньше и меньше, к сожалению. Но я думаю, что эта мечта, наверное, останется в моей жизни уже мечтой. И я думаю, что я своих родственников, наверное, уже не увижу никогда. Если только по интернету. Потому что постоянные мои зрители знают, что у меня 3 года назад был инсульт. После чего я, в общем-то... Ну, я, конечно, восстановилась, да, слышите, что уже и разговариваю нормально, как мне кажется. Потому что после инсульта я вообще не разговаривала. Я вообще не могла ни слова произнести. Поэтому я, конечно, вот что хотела сказать, что мои владения, это вот мой дом, сад, огород. И дальше этой территории, в общем-то, я не передвигаюсь. Я даже не хожу в магазин за продуктами. Вот. Сын пока не ушел в армию. Он был моими руками, моими ногами, а где-то, может быть, и головой. А сейчас Саныч в армии. Вот учусь жить одна.
Учусь жить, наверное, как-то по-новому. Вроде пока, вот уже почти, да, 1,5 месяца, как он служит. Вроде как неплохо получается. Вчера даже пошла уже картошку выкопала. Благо, что мы посадили его не так много. Вот за 2 раза я его выкопала. Знаете, картошка такая хорошая, крупная в этом году. Ну там у меня было-то буквально, наверное, 15-20 кустиков. Так что урожай был хороший. Фасоль вчера собрала. Ну да, отвлеклась я от темы. Так что к родственникам, да, в Эстонию, к сожалению, я, конечно, не поеду. Я просто эту дорогу не осилю. Хотя сейчас, конечно, так попутешествовать было бы как раз хорошо. Дети все выросли. Денег тоже вроде хватает. Но, к сожалению, меня подвело мое здоровье. Все, что я могу, это мой дом, сад, огород и не более того. В город, конечно, я иногда езжу, когда старший сын на машине приезжает, тогда да. Я могу съездить вместе с ним, под его наблюдением, там зайти в какие-то магазины. А здесь вот в деревне я, конечно, в магазин, это слишком далеко, и я туда не пойду. Да, кстати, у нас еще и магазин закрыли. У нас теперь, по-моему, ходит автолавка. Но это еще не точно. Магазин недавно закрыли, наверное, недели 2 назад. А я тут, пока еще сын был дома, мы закупились продуктами. Так что пока у меня как бы нужды в продуктах, в общем-то, и нету. Хлеб я пеку сама. А остальные такие продукты. Морозилка у меня большая, поэтому вот забили морозилку. И вот уже 1,5 месяца я еще ни разу не была в магазине. Не знаю, в полном объеме я ответила на этот вопрос или нет. Но, кажется, опять начинается дождик. Пока вот сейчас грозы нет, пойду сразу смонтирую это видео. И загружу его и на YouTube, и на Дзен. А то у нас еще и на завтра обещают дожди с грозами. И, наверное, может быть, но не будет возможности загрузить видео сразу. Ну вот на этом все. Спасибо, кто послушал и смотрел меня до конца. Встретимся в следующем видео. Всем мира и добра.